Вы все ищете вечных смыслов, и все вам мало. Я скажу, раз уж выгляжу очень мудрой, мне вчера было 20. Я, кажется, задремала. Вот очнулась, но дальше руки все мутно. Я ждала то ли чуда, то ли какого знака, чтобы пыльный фарфор отряхнулся за чашкой чая, но вчера происходит стремительно, слишком нагло. И кончается раньше, чем мы его замечаем. То, что до не тускнеет напротив, становится четче, как прожектором. Жалко, что не исправить. Жизнь трещит по артериям города, словно счетчик, и плющом прорастает на трещинах наша память. Мне вчера было 20, поэтому сядь и слушай. Наши дети смеялись, потом становились старше. Я смотрела, как солнце макает в золото их макушки. Я уже не увижу, но об этом и думать страшно. Мы пуховое облако все как один разделим. Отдышавшись, допив свою юность залпом, мне вчера было 20, 17, 14, 9. И она замолкает, как водится здесь, внезапно.